Привет, друзья! Меня зовут Наташа. Добро пожаловать на кухню умелой хозяйки. Печем очень вкусный торт «Киевский орешек». Это давний рецепт, который нравится всей моей семье и всем, кто его пробовал. И если вы любите киевский торт, то это точно не оставит вас равнодушными. Он очень похож по вкусу, но делается намного проще и быстрее. Кстати, рецепт киевского торта есть у меня на канале. В описании к этому видео я оставлю вам ссылочку. Он очень понравился моим подписчикам и зрителям и собрал почти 1 миллион просмотров. Итак, в начале выпечки я подсушиваю на сухой сковороде грецкие орехи. Аккуратно, чтобы не подпалить, чтобы не было неприятного характерного аромата. И затем сразу же перекладываю в другую емкость, чтобы орехи не горели на горячей сковородке. Когда они остыли, измельчаю их блендером, но не совсем до мелкого состояния, а так, чтобы попадались вот такие вот кусочки. Теперь я готовлю тесто. В миску я выкладываю сразу просеянную муку, добавляю соль и мягкое сливочное масло. Его заранее нужно достать из холодильника, и затем все это я перетираю в крошку. Крошка может быть не совсем однородной, ну вот примерно такой консистенции. Далее я отделяю белки 4 яиц от желтков. Желтки добавляю в тесто, а белки пока в отдельную емкость. Нужно сделать аккуратно, так чтобы желток не попал в белок, потому что потом мы их будем взбивать. Добавляю разрыхлитель, какао и замешиваю тесто. Вначале все перемешиваю лопаткой, а затем уже руками, но недолго, просто тесто должно соединиться в один комок. Это песочное тесто, долго вымешивать его не нужно. Собираю вот так вот в шарик его и приминаю так, чтобы он был более-менее однородным. А затем перекладываю в пакет и убираю в холодильник на 20-30 минут. Затем белки я выливаю в чашу миксера, добавляю немного соли и взбиваю до появления крепкой пены. И далее в 2-3 этапа всыпаю сахар и продолжаю взбивать примерно 7-10 минут до устойчивых пиков. Сильно крепких пиков добиваться нам не нужно. В конце взбивания добавляю несколько капель лимонного сока, еще немного взбиваю для стабилизации, и белки готовы. При переворачивании они не должны выпадать из миски. Тесто я достаю из холодильника и раскатываю на заранее приготовленном отрезке пергамента. Он должен совпадать с размерами вашей формы. Перекладываю на противень и затем уже далее руками вот так вот поправляю, чтобы тесто заняло всю форму. Я торт этот выпекаю вот так вот одним коржом. Тесто очень крохкое, его легко распределять просто руками. И когда уже вся форма равномерно заполнена, сверху я выкладываю все белки и распределяю ровным слоем. Духовка у меня к этому времени разогрета на 160 градусов. Ставлю корж выпекаться на 30 минут. Перед этим я посыпаю его орехами. У меня по этому рецепту торт получается такой насыщенный, насыщенного орехового вкуса. Вот такое вот достаточное количество у меня орехов. Если вдруг вы не любите, то просто убавьте количество. Ставлю в горячую духовку и через 30 минут, когда орехи слегка подзолотились, достаю. Безе к этому времени великолепно подсыхает. Теперь я оставляю корж полностью остыть и готовлю крем. Мягкое сливочное масло соединяю со сгущенным молоком. Просто его взбиваю. Примерно 3-4 минуты. Все должно соединиться в такую пышную массу. Крем очень простой, но он очень вкусный. Это всегда беспроигрышный вариант. Корж у меня остыл, я перекладываю его на стол и аккуратно разрезаю на 4 части. Получается такой небольшой, но довольно высокий тортик. Он вкусный, сытный, его вполне хватает на семью из 6 человек. Это уже проверено. Выходят вот такие тонкие песочные коржи с хрустящим безе и орехами. Крем я для удобства перекладываю в кондитерский мешок. Так как безе достаточно крохкое, орехи от него отделяются, то просто наносить крем лопаткой или ложкой достаточно неудобно, потому что все орехи могут осыпаться. Поэтому я наношу вот таким вот способом, а затем уже аккуратно разглаживаю лопаткой. Если вдруг у вас нет кондитерского мешка, то просто переложите крем в пакет и срежьте уголок.
Ну и собираю торт обычным способом. Перемазываю 3 коржа, а последний верхний слой уже ничем не перемазываю. Он остается просто вот с хрустящим безе и орешками. Поэтому крем приблизительно, условно я делю на 3 части. Крема получается очень много, достаточная прослойка, но так и должно быть, потому что очень вкусно. В этом торте, ну, это такая фишка, изюминка, безе хрустящее и смазанное таким вот кремом, плюс эти орешки, все вместе, это дает просто неповторимый вкус. Поэтому рекомендую вам не уменьшать пропорции. Слегка я вот так вот придавливаю сверху тортик и смазываю также бока оставшимся кремом. И все, его можно ставить в холодильник на несколько часов, а лучше даже на ночь, а затем уже можно его пробовать. Вот такой великолепный он получается в разрезе. Он хорошо держит форму. Как видите, режется порционно. Чем дольше крем пропитывает торт, то тем более мягче он становится. Но все равно в нем очень хрустит безе, в нем чувствуются орешки. Друзья, это правда вкусно. Попробуйте. Я надеюсь, что этот рецепт вам также придется по вкусу, как и мой рецепт киевского торта. Благодарю вас за поддержку, лайки. Подписывайтесь на канал, если нравятся мои рецепты. Всем желаю мира и добра. Пока!